Меня опять терзают смутные сомнения. Меня опять терзают смутные сомнения. Привет! Сегодня покажу, как с помощью обработки звука и особой магии получить на любом голосе эффект шепелявости. И самое интересное, как вернуть нормальное произношение, если человек на записи вдруг оговорился и прошепелявил. Погнали! Чтобы самый геройский герой упустил свой собственный праздник? Чтобы самый геройский герой упустил свой собственный праздник? Ху-ху-ху-ху! Никогда! Во многих звуковых программах есть деэссер. Если вы еще не знаете, это инструмент, которым можно прибрать чересчур выстреливающие, свистящие и шипящие звуки в голосе. Частенько звуки «с», «з», «ц» и другие, и их сочетания на записи могут сильно выбиваться. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Деэссер же это по сути компрессор, но действующий не на весь звук, а только на узкую полосу из всего диапазона. И этого достаточно, потому что свистящие в основном расположены только в части от всего спектра. Эту область надо искать примерно от 6-6,5 тысяч Гц и выше, но для каждого голоса это индивидуально. Итак, если поджать с помощью деэссера примерно эти частоты, подобрав подходящие настройки, то голос будет свистеть меньше. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Но если мы переборщим с обработкой, Шла Саша по шоссе и сосала сушку. то голос начнет шепелявить. Шла Саша по шоссе и сосала сушку. Вот такой простой и забавный эффект. Что ж, большое спасибо, я напишу хороший отзыв. Что ж, большое спасибо, я напишу хороший отзыв. Для тех, кто часто обрабатывает голос, это уже не секрет. Но не все знают, что это работает и в обратную сторону. То есть вы можете делать кое-что более впечатляющее. Расшепелявить голос. Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. Как будто я обыкновенный сантехник. Но как это сделать? По логике нужно наоборот усилить частоты. Если обычным эквалайзером поднять частоты в том же районе, Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. это будет действовать на все буквы и слова. Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. Как будто я обыкновенный сантехник. И это слишком сильно меняет тембр. Появляется резонанс. Нехорошо. Это не то, что нужно. Можно попробовать динамический эквалайзер. Он подстраивается под материал. Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. Как будто я обыкновенный сантехник. Он будет действовать чуть мягче, но все равно не то пальто. Еще экспериментировал с экспандером. Это как компрессор, но наоборот, для увеличения динамического диапазона. То есть он не сжимает, а разжимает. Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. Как будто я обыкновенный сантехник. Но все равно, если будут захватываться другие буквы, то по сути проблемы будут те же самые. Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. Пока что я пришел только к одному способу, это вручную, через спектрограмму. Это программа SpectraLayers. Я рассказывал о ней в отдельном видео, если пропустили. В общем, сначала найдем шепелявую букву S. Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. Как будто я обыкновенный сантехник. Например, эту. Выберу инструмент Amplifier и теперь аккуратно в районе 6,5-7,5 тысяч Гц и около них просто усиливаю частоты. Века. Как будто я обыкновенный сантехник. Как будто я обыкновенный сантехник. Если сделать слишком сильно, можно отменить, либо выбрать ластик, Eraser, и наоборот ослабить. Силу инструмента и его форму можно настроить как вам удобно. Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. Как будто я обыкновенный сантехник. Бывает, что на меня смотрят, как на червяка. Как будто я обыкновенный сантехник. Сработает также, если речь на английском языке. You'd be surprised how many customers treat me like snot. Like I'm a goddamn plumber or something. You'd be surprised how many customers treat me like snot. Like I'm a goddamn plumber or something. Думаю, сама идея вам понятна. И тут, подчеркиваю, очень важна аккуратность. А если вам непонятна спектрограмма сама по себе, настоящий темный лес, то можно глянуть вот эти мои посты в соцсетях. И думаю, разберетесь. Для начала этого точно будет достаточно. Связь
Спящая красавица! Ух, жду не дождусь, когда проснется! Спящая красавица! Ух, жду не дождусь, когда проснется! Забирай, что хочешь, только не бей меня. Но с буквами «С» теперь понятнее. А вообще можно исправить проблемы даже в звуках «ч», «ж» и «ш». Только если «С» мы исправляли в высоких частотах, то по моему опыту для «ж» и «ч» надо усиливать частоты в районе 3500 Гц или около того. Ведь нельзя обижаться на правду. Отвальчик! Надо же, как мило. Наверное, последний в этом году. Отвальчик! Надо же, как мило. Наверное, последний в этом году. И заметьте, это прям утрированные дефекты. А если человек случайно говорился в одном слове, так можно ему немного помочь, поправить при обработке, и он скажет вам спасибо. Пользуйтесь, я так делал неоднократно. А если знаете другие способы, пожалуйста, подскажите в комментариях. Ну и на этом все. С вами был Руслан Гапиров. Поставьте палец вверх или палец вниз, нажмите на подписку и напишите пару слов в комментариях. Желаю вам сочного звука. Спасибо за внимание. До связи. Стивен! Я перестал шепелявить! Ты спятил, сукин сын!